Юнусбек Евкуров провел рабочую встречу с вице-премьером Магометом Гогиевым, министром сельского хозяйства и продовольствия и директором НИИ сельского хозяйства по вопросам дальнейшего развития научно-исследовательского института. Директор НИИ доложил о текущей работе, которая, по его словам, направлена на проведение исследований согласно тематическому плану и государственному заданию. Юнусбек Евкуров считает, что ответственным лицам необходимо сфокусироваться на планировании работы НИИ сельского хозяйства и изучению опыта коллег из других регионов России. Именно это может повлиять на повышение результативности. Руководитель субъекта озвучил ряд недочетов в деятельности НИИ. В советское время была вот эта составляющая. Вот здесь был план, да? План был урожая. Сколько-то там тонн зерна, примерно, должны были сдать. Вот он сдавал там 100 тонн, у него был план. Эти 100 тонн он сдавал. Если бы он не сдавал эти 100 тонн, его снимали с должности там, и так далее. Так нет. Потому что он план свой выполнял. Сегодня нет никакого плана. Но теперь вопрос, который вы должны задавать всем директорам ГУПов, жителям, кто там работает. Ведь это же все делится, вот это все, что они заработали, вот это все делится на что? Оно же делится вот на эти сектора. Вот эти 20 тонн куда должны идти? Заработная плата за счет чего формируется? За счет этого же урожая всего? Так, нет? За счет прибыли? Зарплата раз. Где зарплата людям дать, если они всем раздают бесплатно? Дальше. Следующий вопрос. Лизинг. Или там другой вариант. Нет, другой вариант. Техника обновления. Кто сюда вложит вкладывать деньги? Новое производство. Где? И вы как министр, вы как вице-премьер, должны четко это отслеживать. И вот это на 4 части я вам говорю. Вот его плановость, и вы должны определять, куда вот это все пойдет. И вот он идет. Вот это его часть. Здесь он на зарплаты на это дал. Здесь он на совершенствование, там еще чего-то там делал, там новые софта там еще что-то делал. В советское время колхоз, который сегодня ГУП, в селе выполнял функции. Какие? Дороги делал? Творческие коллективы содержал? Дни поля там колхоза устраивал? А сейчас что он делает? На себя работает. Еще умудряются, когда их снимаешь с должности, нарисовать там какую-то сумму, там, якобы миллионов рублей долгов. Так, нет? Так или нет? Вы давайте к этому очень серьезно отнеситесь. Вот я то, что сейчас специально позвал его всех, то, что вы научным образом здесь не занимаетесь. Вы старая методика, это самая совершенная практика была Советского Союза. Другого совершенно в мире нет. Поднимите это все и посмотрите, изучите регионы. И здесь все должны работать, не только ГУПы, КФХ должен иметь. Ты ему дал землю, и ты вообще не контролируешь, я имею в виду не в плане там, ты лично, а вообще министерство не контролирует его деятельность. Он получил землю, он должен за землю отвечать. А нас многие сейчас суп аренду передают землю, и на этом зарабатывают, сидят сами, ничего не делая. И многие выращивают, лишь бы землю не потерять, просто так вкладывают деньги, лишь бы не потерять. Налоги не платят, не под отчеты, ни по какому урожаю. И вы когда все это распишете, тогда вы будете понимать, сколько они должны на ярмарке выставлять, сколько для населения делать.